Вітаю вас на парламентському телеканалі Рада. Це проєкт власний погляд і гість нашої студії. Анатолій Чубинський, генеральний директор страхової компанії Нафтогазтрах і водночас лауреат програми Людина року 2012. Вітаю вас, Анатолій Федорович. Доброго дня. От насправді ви вже вдруге фактично номіновані в номінації лідер страхового ринку року, але відчуття змінилися минулорічні і цьогорічні? Внутрішні. Ну, звісно, второй раз. Можно говорить, повезло, но с другой стороны я полагаю, что это естественное состояние. То, что нашу э, страховую компанию отметили вот таким образом, я считаю это заслуга не только руководства, допустим, моя заслуга, но это заслуга, я традиционно скажу, что это заслуга всего коллектива, потому что работали мы очень напряженно, и предыдущий год напряженно, и этот год напряженно. И почему-то я не вижу когда же у нас будет спад или какой-то минутный отдых. Но Этого не произойдет. Чем такая напруга в работе? Дело в том, что мы работаем на ниве медицинского страхования. А это направление у нас в зародыше в нашей стране. Поэтому, с одной стороны, как будто и легко занимать эту нишу. Она не занята. Я думаю, что в стране полисов продано миллион ну, двести, может быть, миллион триста. Из них 500 тысяч – это наши полисы. То есть почти каждый второй гражданин, который имеет медицинскую страховку, это наш. Это, конечно, радует, но, с другой стороны, это величайшая ответственность. 500 тысяч – это немалый коллектив, и нам надо и себя держать в форме, и необходимо технологии совершенствовать и работать с нашими партнерами. То есть это многогранная, многовекторная работа, и она непростая. Но это добровольное медицинское страхование. Да, в том-то и дело, что оно добровольное. Как Вы на страхование? Насколько они совместны, эти вещи? Ну, пока сложно говорить, будет ли какая-либо совместимость, поскольку нет даже проекта закона об обязательном медицинском страховании, который можно читать и уже можно по нему как-то выстраивать свой бизнес. Если могут быть различные варианты, может быть присутствовать в нашей стране только обязательное страхование, может быть и обязательное, и добровольное, что было бы очень правильно в наших условиях. Это можно себе позволить обязательно, когда есть сильный, сильный бюджет, сильная экономика. Тогда государство может позволить себе монополию обязательного страхования. А когда лихорадит нашу экономику то я полагаю, что должно быть и обязательное страхование, и добровольное в обязательном порядке. Кто на добровольно страхуется? В основном рынок работает на корпоративном страховании. Пока продажа розничной продажи, нет страховых полисов медицинских. То есть ни в киосках, нигде эти полисы не продаются. Даже банки не продают такие полисы пока особенности медицинского страхования таковы. Я называю это национальные особенности страхования. Они у нас пока таковы, что надо работать и надо заходить на коллективы, либо плательщиком может быть работодатель за членов коллектива, либо это все-таки платежи Із собственного бюджету кожного угу. Пока ну, так. За 2012 рік все-таки відчувся приріст, так? Ну, з огляду на роботу э, страхової компанії Страх». ви відчули покращення якісь, і приріст клієнтів, і інвестиції. Насправді, ну, як вдалося? І чи можна це э, визначати як позитив? Ну, для нашої компанії э, дійсно э, позитивно, це э, правильний результат. Это... прогнозируемый, планируемый результат. Мы ставили себе задачу ровно год назад, даже более того, достичь 500 тысячного рубежа. То есть мы предполагали, что мы продадим 500 тысяч полисов. Ну, где-то мы не дотянули, но практически до этой цифры дошли. Но это мы так сработали, потому что у нас есть поле. Поле представляет собой страховое поле представляет собой железные дороги Украины. Это 300 с лишним тысяч работающих. Вот основа, в принципе, для формирования нашего страхового портфеля. Ну и мы работаем и выходим на другие корпорации, холдинги, крупные предприятия, мелкие предприятия, больницы, клиники, поликлиники. Угу. Все, что нам интересно, это, допустим, более 50 человек, коллектив. Мы работаем с такими коллективами, но все труднее и труднее формировать свой портфель, расширять э, сферу влияния свою, поскольку существуют объективные и субъективные преграды, которые с большим трудом необходимо преодолевать. Но ну, какие это могут быть перешкоды? Это финансовая криза, про которую говорят. Это, возможно, какие-то законодательные моменты, которые тоже шкодят работе страховой компании. Что самое? Финансовый кризис, естественно подрывает устои всего страхового рынка, а медицинское страхование, оно в самом деле имеет некоторые особенности. Для нас это важно, что плательщиком является сам гражданин, то есть на медицинскую страховку он тратит собственный бюджет угу. и небольшие деньги, то есть они никоим образом не ухудшают материальное состояние семьи, допустим. Поскольку мы идем навстречу людям, мы предлагаем помесячно оплачивать платежи. Это очень удобно. Для нас это неудобно. И с другой стороны, мы вот уже который месяц наблюдаем прессинг финансовых органов страны в виде финансовой инспекции, это бывший главкру, значит, я могу оценить это как преднамеренные действия, могу оценивать как совершенно безумные решения или бестолковые решения финансовых инспекторов, ревизоров. Значит, на сегодняшний день разрушаются зародыши, вот медицинское страхование в зародыше. На сегодняшний день оно разрушается. Каким образом? Начались тотальные проверки медучреждений, с которыми работают страховые компании. А таких страхований компаний где-то 50 в стране работают по медицинскому страхованию. Но мы лидер. конечно, мы ощущаем э, этот негатив особенно. Э, закрылись 49 статьей Конституции, обвинили медучреждения, что они э, платно оказывают медицинские услуги, хотя э, если след -э, прочитать статью 49 статью правильно, там написано: каждый имеет право на медицинское страхование. То есть чиновник, который занимается такой, таким серьезным делом, должен правильно читать. Если каждый имеет право на медицинское страхование, но там не проп... законодатель не прописал, где это право реализуется. Там же не написано, что это право реализуется в, держа, только да? в коммерческих. Uh -huh. Uh -huh. Uh -huh. Это uh -huh. право реализуется в любой uh, клинике. И тем более, что интересно, почему-то наши проверяющие ревизоры не обращают внимания... Или закрывают глаза. Наш застрахованный не платит медучреждению ни копейки. Когда он попадает э, в клинику, или в поликлинику, или в больницу, он не вступает в экономические отношения с больницей. Это компания, выходит, так? За него платит страховая компания угу. в виде возмещения. Но это уже другое законодательство регулирует. Поэтому 49-я статья Конституции здесь ни при чем. Но насколько конфликтна ситуация? А, вот ситуация конфликта. Чи шли до суду, як вы решили? А как же? Значит, пострадали Ясиноватская больница в Донецкой области и в городе Донецке. Это крупные клиники, которые обслуживают в течение года тысячи застрахованных и тысячи железнодорожников. Угроза была такая, что заблокируются им счета. Значит, парализуется работа таких крупных медучреждений, доведена ситуация до абсурда. И им предъявили цифры просто невероятные. В Донецкой клинике бюджет 19 миллионов в год, а им предъявили цифру 6,6 миллиона. Угу. Кому-то в голову такое пришло. Но неужели люди, которые занимаются таким серьезным делом, не понимают, что они творят? По Ясиноватской Клініки, яка лечит онкобольных, їм придивіть 4,8, а бюджет 16 мільйонів. Анатолій Федорович, взагалі, от в такій ситуації, та, за таких умов, наскільки можна говорити про приріст на ринку медичного страхування, про який говорять експерти, от ваше відчуття, що чекати цього року? Значить, якщо клініки, не дай Бог, програють судові тяжби. Значит, медицинское страхование будет похоронено. Это однозначно. Видимо, это и добиваются наши э, чиновники, только я не понимаю цель этих решений. А вообще на рынке страхового бизнеса, медичного страхования, будут ли какие-то э, ну, разом вместе с тем, что мы идем до Евросоюза, интегрируем, пытаемся? Сможем да? зможемо мы прирівнюватися с Европой? Я хочу сказать одну вещь. Значит, я вот называл цифру, миллион двести у нас застраховано, допустим, по медицинскому страхованию. А работающего населения у нас, труд, не только трудоспособного, а работающего, которое приносит э, в казну что-то, 15 примерно миллионов. Вот вы представьте, каждый 15-й всего лишь имеет медицинскую страховку. Это при том, что... Э, Ученые утверждают, что на нашей территории, на территории Украины, географический центр Европы. Не парадоксально ли иметь географический центр Европы, иметь каждого 15-го застрахованного, то задается вопрос, где же живет наше население. Но все-таки, чьи есть какие-то впливы, как можно залучить клиентов? Очень і... просто. это должно быть доверие, в первую очередь. Нет, это должны быть просто решения. Решения тех людей, которые должны принимать решения. Это руководство Минздрава, они должны, наверное, этим вопросом заниматься, медицинским страхованием. Наверное, Министерство труда и социальной политики должно этим заниматься, ведь это члены, руководители, члены Кабинета министров. Это не дело премьера и не дело гаранта, не дело президента. Это дело чиновников, которые обязаны заниматься этими социальными вопросами. Но нужны решения а решений нет. А все-таки какие задания стоят перед вашей страховой компанией на Значит, на этот год мы не предполагаем в разы увеличивать количество застрахованных. Мы бы хотели сохранить этот потенциал и развивать другие виды страхования. У нас 20 лицензий имеется, у нас есть прекрасные продукты. И самое главное, у нас есть доверие людей, оно основано на том, что мы платим. Мы без задержек выплачиваем страховые суммы, страховые возмещения. Мы своевременно рассчитываемся с больницами. И это очень здорово. Это на протяжении предыдущих лет мы нарабатывали эти технологии. И мы довольны тем, что у нас это все получается. Но вы не думаете, что если вы будете развивать еще и другие виды страхования, то все-таки лидером медичного страхования вы можете и не быть в следующие ну, к счастью, либо к сожалению, мы не утратим позиции лидера, потому что эту цифру сегодня достичь очень сложно. Поскольку население легкомысленно относится к своему здоровью. Поэтому в страховые компании очереди нет купить медицинскую страховку. Поэтому этот вопрос потеряем, мы не потеряем эту позицию. Мы сохраним эту позицию и мы расширим свой портфель за счет других видов страхования. Мы сегодня имеем право продавать автогражданку, так называемую. Я думаю, что в пакетном виде это будет, будут хорошие предложения нашим Застрахованим, які працюють з нами по медицинському страхуванню. Ну що ж я думаю, що у вас, от з огляду на те, чим ви займаєтесь, є всі шанси, все таки, отримати а, нагороду «Люди на року. Я вам бажаю успіхів у вашій роботі. Дякую, нагадаю. Гостем студії був Анатолій Чубинський, генеральний директор страхової компанії «Нафтагастрах». Залишайтеся на парламентському, адже ми робимо політику зрозумілою.